Знаете ли вы, что компания Volvo провела такие удивительные трюки, чтобы показать мощность и плавность своих грузовиков, что это поразило всех? Сначала президент компании стоит, держась за столб, но как только меняется ракурс камеры, показывают, что грузовик подвешен на высоте 60 футов. Таким образом, они доказывают, что крюки их грузовиков настолько прочные, что могут выдержать вес всего грузовика. Во втором трюке на рулевое колесо грузовика натягивают сетку и туда запускают мышь, которую ведут, показывая ей морковь. С помощью мыши грузовик не только поворачивает, но и проходит сложный маршрут. Таким образом, Volvo доказывает, что их грузовики настолько плавные в управлении, что их можно вести даже с помощью мыши.